27 вересня в Олександрії відбудеться цікавий ярмарок, де ви зможете за символічну оплату скуштувати домашню випічку, купити патріотичні значки та авторські вироби рукодільників Олександрії. Організатори ярмарку координаційний центр волонтерів та творча майстерня Щастя в подарок. Ближайше наші плани це ярмарка, яка пройде в суботу перед ДК Світлопольського. її об'єднили в з продажем саженців, дерев'я. Для того, чтобы людям было удобно и они, допустим, не приходили еще в воскресенье. Планируется эту ярмарку проводить еженедельно. Почему еженедельно? Потому что мне очень нравится формат ярмарки. Первое, это будет про, ну, символически продаваться. Да, вот поделки, которые можно купить за гривну, можно купить за 100 гривен, да, патриотическую символику. Очень много будет выставляться. Работ – это наших умельцев, ну, причем многие из них действительно эксклюзивные, очень, э, очень красивые, очень достойные работы. Э, будут символически, э, Будет символическая продажа вкусняшек, да? то есть ты приходишь, ты угощаешься, и ты ее не покупаешь символически, то есть ты тоже можешь э, там, заплатить или отдать. Ну то ж ти можеш, да на самом деле, вот эти вкусняшки хотелось бы, щоб это было більше як угощение для тих гостей, які прийдуть і которые вважають своїм долгом каким то образом помочь нашим ребятам. До того ж, ви самі можете принести те, що вам не потрібне, але знаходиться у хорошому стані. Наприклад, статуетки, картини, сумки, але не одяг та взуття. Непотрібні вам речі. Ви можете передати волонтерам, а вони їх продадуть. И мне очень нравится э, э, формат, вариант барахулки. И э, больше мы рассчитываем на продажу именно этих вещей. Э, что он собой представляет? У меня есть вещь, которой я не пользуюсь. Либо когда-то я купила, но она не вписывается в мой интерьер. Это картина, это ваза, это какие-то статуэтки, это сумку, да. Либо иногда бывает вещь, которую, ну, я лично говорю о себе. Иногда ты покупаешь, а потом ты понимаешь, она у тебя лежит год-два, ты ее ни разу, либо раз, ты ей воспользовался, она э, в хорошем э, состоянии, да. Но для меня она ценности не представляет. И, допустим, сумка, которая стоила там, ну, образно говоря, 500 гривен, я ее могу отдать, а кто-то готов будет за нее заплатить 100 гривен. Человек за 100 гривен покупает хорошую, допустим, кожаную сумку. То есть у меня есть возможность как отдать что-то то, что мне не надо. Точно так же купить то, что я могу купить гораздо дешевле цена цены, да. То есть человек, который приносит, он может отдать и сказать, ребята, я вам отдаю за сколько вы ее продадите, за столько это будет. Усі зібрані на ярмарку гроші підуть на допомогу нашим солдатам на сході України. Основна мета волонтерів зібрати кошти на тепловізор для 34-го добровольчого батальйону. Ярмарок відбудеться у суботу, 27 вересня, біля Палацу культури Світлопільський з 10 до 16 години. Приєднуйтесь. До того ж, волонтерам потрібні добровольці, котрі допомагатимуть приймати речі від Олександрійців та продавати їх.